Друзья, всем привет! Вы на канале Донбасс Сервис и с вами, как всегда, Евгений Стропак. Хочу вам сегодня показать процесс рихтовки от начала и до конца такого автомобиля, как Nissan Tiida. Повреждение передней пассажирской двери. Кому понравится видео, поставьте палец вверх. Кто не подписался на канал, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новое свежее видео. Задавайте вопросы в комментариях. Так что смотрим, поехали! Для расчистки лакокрасочного покрытия использую коралловый круг.
Вот так выглядит готовый результат рихтовки.